Всем привет! С вами снова я, Алина. И в этом видео я, буду, я вам расскажу про суши. Мы будем их делать на Новый год. Я еще их не пробовала, поэтому не знаю, какие они на вкус. Я расскажу, что мы купили для суши. Вот, я еще подвинусь. Вот. Мы купили, во-первых, это Бодросли. Вот. вот. Это вот такие вот м -м, черненькие штучки. Вот они. Вот. Штучки. Вот они. Вот такие вот. И здесь много. вот Так что вот такие вот штучки. Я не раскрывала. и здесь 10 штук. Вот. Я не раскрывала, поэтому не знаю, что это. Вот, раскрою на Новый год и посмотрим тогда. Вот и здесь видно. Вот. Это из водорослей, я знаю. Потом <клёх> мы еще купили имбирь. Вот. Что ложить внутрь вот. имбирь вот такая баночка имбирь я еще не знаю что это вообще такое не знаю даже что это такое вот такое что-то красное так что 230 грамм суши пола корень имбиру маринован Вот такой вот. Помещайте. Вот. И, естественно, палочки. Ладно. Ну и естественно, мы будем, мы будем еще купим. Мы ну, сейчас мы будем добавлять. Рис. Наполнять Вот рис. Белый, это рис. Так что рис естественно. Вот. Я бы еще хотела бы сыкрой у нас не будет игры. Ну, да, здесь у меня рейс с 1 килограмм. О, тяжелый какой Так. А здесь у меня палочки, чем будем кушать? У ну, него такие длинные. Ну, не совсем длинные. Ну, больше, чем моя голова. Вот здесь их 5 пар. Вот. Палочки. Для бамбуками. Вот 5 штук написано. Суши повар. Тоже. Это все от суши повара. Сейчас я вам покажу. И здесь суши повар. Здесь суши полы. И здесь суши полы. Только рейс не полы. Вот как бы. Вот такие палочки. И наоборот. Вот. Давайте откроем. Я хочу посмотреть, что это палочки. Мне интересно. Интересно. Итак. Они лежат в вот такой вот упаковочке. Вот. Я не знаю, что, это, что здесь написано. А здесь показано, как есть и по-русски. Вот. Так что можно делать. Как пользоваться палочкой? А, Б, С. Три способа. Сейчас я открою. И вот как они выглядят. Как-то странно. Они здесь соединены. Вот здесь. А дальше они расходятся. Так латинка. Так что мне взять? Ладно. Я, я. Например, возьму печеньку. Порошенько. Вот так. Берись. Наконец-то. Итак, палочка мы уже почти научились пользоваться. Вот это вкусная Вот. Так что. Кто пробовал суши, обязательно напишите. Я хочу уже узнать. Я узнаю только завтра, на Новый год, потому что мы будем готовить только завтра. Вот. Что? Давайте, кто написал в, ком... в комментариях, тому... Одно. Ладно. Ладно. Там... Просто напишите, что это такое. А Нет? нет. Вот. Так что еще мама будет на Новый год делать. Наполеон, мой любимый. Это торт. Ну, я думаю, все знают, наполеон это что? Вот, я обожаю на поле. Я вообще все обожаю то, что мама не дает. Так что не скрываю. Э, палочка не ложится в пакетик. Вот, как бы. И что она будет делать? Алиби. Тоже я люблю а лучше бы салат с палочек ну, хотя не знаю оливье или салат с крабов я, конечно, прошу. сколько-нибудь я обожаю этот салат ну, в принципе, я тоже ничего. вот ну, все же ну, вот кстати, на коробке тоже написано как здесь пользоваться да. Я только что узнала. Вот, и напишите мне, что это такое Имбирь. Просто это, конечно, стыдно, не знать имбир, что такое имбир. Но я не знаю, что такое имбирь. А, о, я уже отклеила. Это будет не имбирь, а не знаю, что. Ладно, уже так все равно спасибо. В общем, завтра ночью придет Дед Мороз. Ну, вот, как придет, не придет, не знаю. Всем пока. Э, чтоб исполнялись желания вот чтоб мечты сбывались вот особенно 1 числа что принес этот мороз подарки надеюсь этого заслужили вот новогоднего настроения вам естественно хорошего вот чтоб все наши мечты сбывались особенно под Новый год под 2015 год это все с вами была я Алина, Кстати, я уже украсила свою комнату, и она просто потрясающая. Вот. здесь не видно, как бы. Это я на окне, потом на люстре, там, там. Вот. И на стенке. Вот. Ну ладно. Всем пока-пока. До новых встреч. Пока. Кстати, на Новый год я точно сниму видео. Ну, в смысле, завтра. Спел. Ждите видео.